Есть артисты, влюбившись в них однажды в своей жизни, наше сердце остается верным им навсегда, до конца. Лёва, твой друг Иосиф Давыдович. Добрый вечер. Спасибо, Таня. Лёшка, это тебе, вот это. Спасибо, есть. Только не потеряй, спасибо, положи куда-то на последнее. Спасибо. Приобрел. А цветы я хочу подарить женщине. Тебе все сегодня так восхищенно говорят. И почему-то не говорят о той женщине, которая привела тебя в таком виде к твоему славному юбилею. Я говорю о твоей супруге, об Ирине. Ира, Иосиф, я стесняюсь, честно сказать. Вот здесь, в этом букете, ровно столько роз, сколько твоему супругу. Не буду говорить. Ира, прости. Спасибо тебе за Лёву. Видишь, не только от меня. Тебе говорят все присутствующие в этом зале. Лёшка, позволь, я посвящу романс Ирине. Она стоит отдельного посвящения. Можно? Я вас оставляю вдвоем. Только раз.
Алло.